меня с утра приедут, утром приедут, ну, 3 часовым. О чем? Ага. А, а потом она соединяет. Ага. Ну давай, да, так даже лучше. Ага. Угу. Ага. Это можно. Раз Максим согласился посидеть, он вроде меня 7 часов сказал распусту, что-то на автобус не опоздала. Ну да. А там уже холодно будет. Угу. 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 Ага. Прикольно, прикольно. Ой. Ага. Угу. Угу. Сюрпризы оставил, да. Ага. Ага. Угу. О. Ага. Прикольно. Угу. Угу.